Идет ремонт моста, авария. Хорошо, я понял. Алло, да, Оля, сейчас тут авария произошла прямо на моих глазах. Сейчас. Что делаешь? Что если... Хотел всё. Да, нагло. Он же что-то сделал, полетело что-то. Фонарь. Ну да. Твою мать. Там мы уже ничего не сделаем. Я понял. Ебать. Вообще не видел, Ой, ты знаешь, что делать, Сань? Курбазик, заяц, какой ты молодец. Ой, господи. Справа вон там, да. Из машины вылетел. Да. В этом крыша уже след. Ведь ему оторвало, так крыша. Блядь, это у него крыша так оторвало, да? Кому? Жоре. Ну я сейчас его взял как Давай, так. Вот так.